Здравствуйте, друзья! Здравствуйте, дорогие друзья! У нас сегодня невероятно теплый день, вот прям как весна наступила. Обещают 18 градусов. А потом, Анна Борисовна, вы видели, мороз опять будет. Ну да, я ж потому и боюсь, что вдруг деревья пойдут... Цвести, да? Да, пойдут цвести, а потом мороз пойдет, как всегда, особенно абрикосы. Даже для нашего теплого региона плюс 18 в конце февраля многовато. Нежелательно. Да, нежелательно. Нежелательно. Дорогие друзья, в этот теплый день, такой прям солнечный, очень хотелось бы поговорить с вами о пионах такого яркого окраса, такого сочного сочетания цветов, коралловых, розовых, каких-то алых оттенков, и собрать для вас какую-то такую радостную, интересную подборку. Да, после зимы мы соскучились, у нас все темные цвета, черные. Да, мы с зимой о белых говорили, да? Да. А теперь уже запахло весной, и сразу захотелось яркости, вот этой весеннего счастья. И они всегда у нас первые зацветают. Вот что интересно, зацветают вот именно алые, такие кораллово-розовые сорта зацветают первые, самыми первыми. Самые первые. И сегодня их огромное количество, да, этих сортов. Да, мы списочек вот сделали. Да, но, друзья, далеко не все сорта, это поэтому, это не значит, что это видео все, вот мы эти обговорили, потому что есть еще много сортов такого же окраса, которые в этом видео мы не затронем, но обязательно затронем в следующих. Поэтому на наш канал не забудьте подписаться, и где-то обязательно они вам попадутся. Ну да, мы стараемся выбрать, как бы сказать... Вот сегодня добавили некоторые сорта, которые в наших видеороликах вскользь просматривались, либо мы не освещали их никогда. То есть, вот, например, красавицу циттерию, которую мы сегодня будем обсуждать, мы уже несколько раз представляли, да? Например, Энзейлер когда-то далеко в 2018 году. Ну, в общем, опять мы заболтались. Я предлагаю начать с межвидового гибрида Артура Сандерса Александр Вулкот. Артикул 106. 106. Я его, когда у нас появился, мы не сразу его распознали как шедевр, потому что он то голову наклонит, то еще что, пока он заходил в силу. Когда она приходит из других часовых поясов цветы, то они сразу начинают путать. Вот сейчас у нас, ты видела, что на огороде делается? Вот такие уже пионы, те, которые из других пришли к нам, вот такие вот высокие. А наши еще и не собираются. Наши знают порядок, что в это время нельзя выходить на улицу. А они повыходили. И так же, как Александр Волкров. Он пришел, то рано выйдет, то еще что-нибудь. И, а теперь они устаканились, он уже понял привык к нашему климату, привык к нашему порядку, к нашим часовым этим, когда выходить, когда не выходить. И очень яркий цветок. Очень-очень яркий. Да. Просто и что у него интересно, что мне нравится, у него лепестки как атласные блестят. Я что боюсь разговаривать, нас эти затроллили, что... И теперь я боюсь разговаривать. Они меня вогнали в ступор, всякие наши комментарии. Возвращаемся к красавцу Александру Вулкот. Очень редкий и изысканный, яркий, сочный цвет. Один из самых первых зацветает. Такой вот прямо стоячий. Да, и атласные лепестки у него. Очень красивый. Знаете, как я в интернете готовилась когда-то к видеоролику и про один сорт, такой вот с большими красными лепестками, прочитала как мак на стероидах. Вот. Александр Вулкот, такой огромный цветок, как с такими крупными лепестками. С крупными лепестками, да, как мак на стероидах. Но цвет не тот, цвет, конечно, не... Вот Америка, да, у Америки такие же крупные лепестки, но цвет у нее немножко приглушенно такой бордово-красный, вот у Америки. Он красивый цветок, большой, крупный. А у Волкрофта такие же крупные лепестки, но они алые и атласные.
Переходим от Александра Вулкот к сорту артикул 120 Энзейлер. Это еще один очень яркий светящийся сорт, и он был получен селекционером Уолтером Мейнсом в 1965 году и в наших видеороликах давно не красовался. Давно не красовался, очень такой сочный межвидовый гибрид. Достаточно ярко смотрится и вот. Но он довольно редкий. Да, редко я вот только хотела сказать. Редко его предлагают к продаже. А он хорошо растет. Я не знаю, почему так получается. Он хорошо растет. Наверное, слишком пользуется спросом. И у него что хорошо? У него хорошая чашечка. Чашевидный такой цветок. Очень аккуратный, бокаловидный. Всегда у него, он не бывает махровый, он всегда полумахровый. И вот это хорошо, потому что когда начинает из полумахровых становиться махровыми, то бывает неаккуратная серединка. Бывает вот. А у этого всегда аккуратная чашечка, аккуратный бокальчик, вот это вот чашевидная, лепесточки уложенные в 3 рядочка. И вот это вот, и такой вот вертикальный рост у него, он не шатается, не разваливается. Чудесный сорт. Да, друзья, вот не шатается, не разваливается. Это мы с Анной Борисовной в 2018 году записывали, так вот на телефон просто пробежали, сняли видео и сделали такую сами себе пометочку, что очень устойчив сорт Энзейлер к непогоде. Прям вот там как раз погода у нас такая была, несколько дней дождей, и как-то другие цветы не справились, а этот красавчик стоял очень уверенно, то есть такое вот у него есть свойство. Да, и у него не бывает промашек, он всегда аккуратный, всегда хороший. Борисовна, еще переходим к артикулу 214 Блайс. Пожар пылающий, да, вот, наверное, да. Цвет лепестков навел У него тоже огромный, но он какой-то, вот если алый, вот 106-й алый, да, алый, то вот этот, он алый, но с какой-то красновинкой другой. И у него лепестки бывают, один год бывают они поменьше, а бывают такие вот прям как паруса эти лепестки, огромные цветы. Но есть один маленький минус, когда сильный ветер, то вот эти лепестки, он их как парус, его колышет, рвет, и бывает портит. И вот это вот, его надо сажать в таком месте, где поспокойней. Если вы дома сажаете, надо поспокойнее. Если сильный ветер, надо ближе там, к защищенному, к забору, чтобы не так трепало. А цвет просто потрясающий. Да, такой прям, он огненный. Да, и вот растет хорошо. Прям вот хорошо растет, хорошо цветет, сразу входит в пору цветения. Не надо дожидаться, когда это Блайс войдет. Блайс всегда красив. Гибридизатор Орвилл Фэй, 1973 год. Пылающий. По-моему, подходит, да, ему вот название. Это у него так переводится? Да. Ну, правильно. Да, пожар пылающий, вот как-то вот в таком ключе. И следом за ним давайте рассмотрим еще один простой, не менее яркий сорт Карина, артикул 306. Ну вот Карина и 106-й, Александр Волкрофт, они чем-то похожи. Но вот у Карины мне что больше нравится, у нее более крепкая спинка. Они имеют толстый стебель, и спинка у него более крепкая, вот у Карины. А также большие крупные лепестки. Но вот у Карины, мне кажется, не такие блестящие лепестки, как у 106-го. Да. Это Александр Вулкот и Карина, это творение профессора Сандерса. Только сначала был в 1941 году Вулкот, а в 1944 Карина. Кстати, знаете, Александр Вулкот, почему такое название интересно? Это был студент в университете, где профессор Сандерс преподавал химию. Это был студент Александр Вулкот. Он потом был театральным критиком, музыкальным критиком, сделал там какую-то свою интересную карьеру. И вот в честь него Сандерс назвал этот красный гибрид.
А вот Карина, интересно, в честь кого? Потому что это явно же, да, какой-то такой... Да, явно кто-то среди родственников или знакомых. Достойно. Достойно, значит, достоин такого. Да. Такой чести удостоили. Да, она когда имени, цветет, цветов. Карина, это просто нокаут во время цветения. Такой яркий, ало-красный цвет лепестков. Просто это вот упасть не... Я вообще люблю такие вот яркие сорта. Их у нас, как бы сказать, много, но немного, но вот такой вот список. Да, много. Да, ну вроде таки не так еще много, потому что они не цветут же в один день. Начинают цвести. Они цветут сегодня, потом дня через 3, у них разрыв такой есть, и один еще цветет, другой начинает. И когда приходишь на поле, а что еще, у них же номера разные, и на поле там приходишь, там яркое пятно, там яркое пятно, там яркое пятно. И ты сразу раз идешь уже как по маячкам. Да, да. И мне очень нравится у сорта Карина, что у него нет вот этого пурпурного оттенка. Вот прям вообще вот, нету его. Он его от своих молочно-цветковых предков не унаследовал вообще. Прям чудесный сорт. Борисовна, Christmas Velvet 310 мы можем записать в список ало-красных? Ну, это даже обсуждать Даже не не- стоит. это- Даже а- обсуждать не стоит его, потому что такой шедевр у него, и огромный цветок, укладка лепестков один к одному, как перышки у такой экзотической птицы. Растет, держит спинку, растет вертикальным кустом. Шедевр, конечно. Очень хороший сорт, Андерсон, 92 год, и у него в крови, у Christmas Velvet, есть сорт Сандерса, Good Cheer, и Микадо, такой темно-фуксиво-фиолетовый японец. И вот видите, вот опять, да, у нас же вот этот вот Сандерс в своем цветовом решении алых и красных сделал прорыв, да? Да, все, И все вот как много, фундамент залил. Да, залил фундамент, и потом много где его сорта, его сеянцы, в общем, его кровь, да, использовалась дальше в красных, алых, коралловых оттенках. Да, все последующие достижения основаны на его достижениях, Да, вот, которых он начал. Он же был профессором, и после того, как пошел на пенсию, он занялся основательно пионами и сделал такой бешеный Да, прорыв. да, вот у нас, когда говорят о прорывах в гибридизации пионок, сразу на ум приходит желтый сначала. Хотя на самом деле вот эта гибридизация получения алого, без вот этой синюшности, без синеватого оттенка алого, кораллового цвета, это не менее важная и просто невероятная заслуга профессора Сандерса. Он заложил фундамент к сортам такого цветового решения. И вот Эллен Каулиш тоже одна из его первых удач. Это потрясающий такой ранний цветущий гибрид. Неоново сверкающий. Он у меня, почему я его хорошо помню, он у меня как раз выходил вот эти 24 сорта, которые первые у меня появились. И когда он расцвел, у меня была поражена этим цветом, подошла к нему и понюхала. Это была моя ошибка, потому что все гибриды, его гибриды, которые между собой, они имеют такой запах. Это как я вспоминаю, если первый раз я понюхала духи Кинзо. Я тоже была шокирована, я не знала, как же к нему относиться. Это духи или это не духи, потому что я была воспитана на советских запахах, а это запах другой, новый. Также и вот с Эллен Каулиш. Новый запах другой. Советские духи любимые были? Ну, я любила пиковую даму, может быть. Вот их же не так много было. Вот пиковая дама, мне нравится, у нее был густой. Не всем нравился этот такой запах. Терпкий такой густой запах. Еще иногда называют с пряными какими-то. Да, как вот сандаловое дерево, он такой, конечно, другие называют ядовитый, но для меня он был прекрасный. Сорт Эллен Каулиш, который был в первом Анны Борисовны таком маточном закупке, да, маточной посадке, назван в честь дочери директора того самого колледжа, в котором преподавал в Гамильтоне, в котором преподавал профессор Сандерс.
вот видите, тут какой цветок не возьми, да, вот это вот, они там все друг Так с эта другом. история связана с Да, кем-то, все да? друг с другом как-то, тот взял там сеянец, того туда привез, там что-то опылил, в честь дочери назвал, в честь студента назвал. В общем, очень интересно в этом всем. Как ты думаешь, вроде мир так тесен, да, вот вроде у нас растет этот сорт Эллен Каули, а он в 1940 году на другом краю света был назван в честь дочери директора университета в Гамильтоне, да, и вроде раз, и все мы соединились какую-то в одну такую историю. И вот у нас же есть такой сорт, ну, вот, например, Агния красивая, да, останется тоже, названа в честь внучки. У меня родилась внучка, не моя именно, а вот у брата родилась внучка, необычная такая, запоминающийся ребенок. Да. Маленькая, и сейчас начинающая, да. И я когда глянула на этот цветок, почему-то сразу, странно, почему-то сразу пришло Агния красивая. Вот она Агнешка, ее зовут Агнешка, и вот Агния красивая. Название замечательное. И вот легло прямо сразу, Да, вот легло, да. и все. И так и осталось. Мы на огороде, когда снимались, сразу мне пришло это в голову название. И так она и закрепилась. Не всегда так бывает, но в основном. А мама Агнии, Инга, смотрите, как интересно. Инга, переворачиваем, я Агния, Агния, я Инга. Дедушка нашел такую интересную закономерность. Да, Инга моя племянница, вот. Здорово. Здорово. Переходим к еще одному чудесному сорту. Many Happy Returns, артикул 13.11. Наконец-то. Я вообще считаю, что вот мы сегодняшний наш видеоролик затеяли ради этого сорта, да? Мы как бы всех остальных добавили, но больше всего Анна Борисовна хотела поделиться вот этим вот шедевром Холлисворда. Я заметила, что мы его не рассказывали о нем, а ведь это такой шедевр, он тоже, кстати, был у меня в одном из первых закупок. И чудесный, просто чудесный. Он и 1810 Red Dandy. Вот, два таких цветка необычных. Ну, меня больше поразил, конечно, Many Happy, потому что он алого цвета, яркого алого цвета, и у него как будто сварщик взял, вот, то есть сварщик-ювелир, тот, который умеет делать ювелирные работы, сварщик, и он приварил частички тычинок золотистых, приварил к лепесткам. И вот представьте, махровый цветок, лепестки, и у него приварены кусочки таких вот золотинок. И эти золотинки прям сияют на солнце. Чем старше куст, тем лучше вот это вот, он махровый, и больше у него этих золотинок. И Red Dandy, у Red Dandy та же самая история, но Red Dandy, он немножко порыхлее, и мне кажется, немножко перегружен даже вот этими желтыми. Да, приваренными. Там уже мастер постарался, больше их наварил. А у Many Happy они как бы так создают какую-то тайну. Тебе еще надо так вот вокруг него обойти, посмотреть. На одном цветке больше этих золотинок приварено, а на втором меньше. А бывают такие, что ходишь и на кусте их есть цветки, на которых нет этих же. И, кстати, вот эта вот пыльца, она отделяется. Вот эти маленькие кусочки тычинок, они приварены. И если пальцем так поводить, то на пальце получается пыльца. Пыльца там есть. Вот. И еще они, говорю за него, он спину держит хорошо. Да, стоит с языка кустом. сняли. Представляете, я вот только что хотела сказать, скажу, а от себя добавлю, что он великолепно держится, такой прямо стоячий. И вот эти вот лепестки у него как такие неровные, как пламя, как пламя, как языки пламя, такие неровные, разнообразные, с зазубринками, узенькие, крайне округлые такие большие лепестки, а средние узенькие, такие как лепестки пламя, вверх поднимаются, и на них приварены золотинки. Просто чудесное такое зрелище, завораживающее, смотришь на него и отойти не можешь. Я знаю, что Оля несколько раз меня отрывала от этого цветка, пошли дальше работать. Ну потому что... Пошли дальше работать, а я на него налюбоваться. Борисовна, давайте перейдем к еще одному сорту, который невероятно яркий и ко всем алло-красным таким вот коралловым оттенкам добавляет чуть-чуть оранжевого.
Coral Magic, артикул 323. Вот А люди... как мы ее по списку пропустили? Не, мы 323. нормально идем нормально. Нормально идем, у нас такая интрига чуть-чуть. Вот вам есть там оранжевый оттенок? Да. Да, и там мне есть. А вот есть люди, которые говорят, что нет. Видишь, еще я когда была недавно, ну как недавно, лет 7 назад в Питере, то видела там, как цветут пионы. Такие они незамысловатые, простой формы. И я смотрела, думаю, что это за пион. И потом узнала, оказывается, у них цвет совсем другой, потому что климат другой, и цвет совсем другой получается. И я потому и понимаю, что люди говорят, вот это не такое, это такой. Потому что разная температура на улице, и от этого разные бывают оттенки. А он сочнее Даже такой? не, Или просто да, другой? он намного ярче. Или, может быть, это зависит не от цвета, а от освещения, которое в их широтах присутствует. Так что это вот есть такая история, такой момент. У нас сорт Coral Magic как-то вот в прошлом, да, году, это та же самая история. Мы его снимали, он так красиво цвел. И прямо вот идешь сдалека, и такой наглец обворожительный, просто мимо невозможно пройти. Спиночку держит вертикально. Да. Что еще делает? Он растет со слепых корней. Да. У нас на огороде вырос, и мы сразу, когда шли, сразу поняли, что это Coral Magic вышел. Вот со слепых корней растет. Ну, правда, не с первого толчка, а так вот их, если из 10, то один даст. Да, друзья, мы как-то уже обсуждали, и видео записывали, и посты писали на эту тему про слепые корни. Если кому-то нужно, пишите в комментариях, мы вам вышлем ссылочку на эти материалы. Ну, обычно я на каждом сорте написала там пометочку. Да. Вот Эллен Каули. Эллен Каули вообще растет легко, со всех огрызочек, со всех кусочков корня. Прекрасно прирастает. Coral Magic, конечно, он не такой шустрый, но растет тоже. Я заметила. Вот. Coral Magic превосходный срезочный сорт, и, на мой взгляд, самый яркий гибрид, да, вот в таком цвете, конечно. Отличный. Но у него, видишь, если сравнивать с Волкрофтом, с Кариной, с кем там еще, то у него цветок помельче немножко, но зато лепестки помельче, зато они плотнее и держат прямо идеально вот эту вот форму. И если с остальными, ну, тут тяжело выбрать. Я хотела сказать, это невозможно. Я хотела сказать, что я бы выбрала этот. Нет, потому что у каждого свое достоинство. Вот, например, у 214 это такой неоново-алый цвет. У Волкрофта атласные лепестки, блестящие на солнце. Да, правильно ты сказала, мак. Вот у мака блестящие лепестки, у него блестящие лепестки. Цитырия – это неоновый цветок. Вот он как неоновый. Неоновый, яркий неоновый, тоже хороший бокал у него. Яркий. Это, по-моему, тоже из сандеровских шедевров, которые одни из первых. Чуть позже, у него 53-й год регистрации Цитырия. И, вот Цитырия и Паула Фей. Да. Вот они чем-то похожи, у них такие яркие цвета. Форма разная, да? Форма немножко, Цитырия такая вот как бы чашечка. Цитырия раньше цветет, а Паула Фей намного позже, как бы. На неделю, наверное, позже, я уж не помню. Но чем мне больше Паула Фей нравится, я от нее получала семена. А Цитырия нет. Почему? Почему, не знаю. Ну, вот у Паула Фей целый рядок был цветов, огромные цветы, мы их опыляли. И вот с этого рядка, наверное, где-то 10 семечек. Ну, я расстроилась, когда пошли детки. С этих 10 семечек проросло там штуки 3. И в конце концов ни одного сеянца я не оставила. Обидно. Но будем пробовать дальше. А наша Анна Борисовна Цитырия там увешана медалями, у нее там она гранд-чемпион 70-го года, 83-го, там 2009-го, она вот как, знаете, вся в медалях, по-моему, очень заслуженно, да? Ну, я всегда убеждаюсь в том, что если я смотрю, что у сорта есть какая-то медаль, я даже уже не ищу, не задумываясь, я ее сразу беру, этот сорт. Если медаль есть, сразу беру. Но есть такие сорта, у которых как бы медали нету, но сорта потрясные. Вот бывает тоже так. Я думаю, почему этому не дали?
Вот у нас и 117-й, да, у него тоже есть медали. Да? Вот. Но это достойнейший. У него, я правильно понимаю, что у него вот эти медали. Конечно. А другой я вот сейчас не хотела вспомнить. Ладно, не буду. Потому что я на номер тебе надо будет копаться, искать. В телефоне, да. Я лучше не буду. Дорогие друзья, сейчас будет сорт. Он, конечно, не такой яркий. Но мы его он не освещался у нас в видеороликах, и я решила сегодня упомянуть сорт In the Mood, артикул 918, сорт Холлисворда, полумахровый, красный, травянистый такой гибрид. Мы как-то его с Юрием Борисовичем снимали, и видик у нас такой хороший. И вот когда начинаешь обсуждать там Блайс, Карина, Цитерия, да, и вроде как бы ты о сорте In the Mood забываешь. И вот сегодня я решила его упомянуть и красавца этого показать в нашем видеоролике. И это один такой из сортов, тоже со своей историей. Холлисворд назвал его в честь Глена Миллера. Это был джазовый участник джазовой оркестровой группы, и в советские годы был фильм показан «Серенада Солнечной долины», и вот там вот звучали его песни, его композиции. И одна из них называлась In the Mood. Как раз вот Дон Холлисворд в честь этой композиции назвал этот удивительный сорт. А потом в стране у нас в Советском Союзе джаз отменили, джаз запретили, но может быть кто-то эту композицию, она будет у него на слуху. Любители это помнят. Конечно, да, конечно. Знатоки, не любители, а знатоки. Знатоки это помнят. К нашей любимой с вами красной ромашке с желтой серединкой, артикул 1302. Уж вот этого товарища мы упоминаем везде. Тут он у нас... 1302, я считаю, что это вечная классика, занесут его в вечную классику, и это даже такой цветок, который не обсуждается. У него минусов нету. Никаких. Минусов нету. А еще я сколько раз убеждаюсь и говорю, что он отличная мама, да, и отличный папа. Вот со всех сторон, откуда ни возьми, у него нету. Он от алиментов не скрывается, детей производит, от детей не отказывается. Дети к нему получаются. Красивые дети у него, да. Особенно у него красивые дети из 12-15, вот Лемон Чифон. Да. Вот у них потрясные дети. Но мы долго не будем останавливаться на этом потрясающем сорте. Упомянуть его было нельзя, а долго не будем останавливаться, потому что такой красавец, о котором можно говорить отдельный фильм, да, отдельный 40 минут его. Даже время занимать не будем, да. Потому что... Борисовна, и переходим от него к артикулу 712, Glowing Raspberry Rose. Я думала, ты за него забудешь. Нет, я интригу такую Редчайший сорт, я вот даже не знаю, откуда он появился у меня, да? На секундочку вас перебью. Меня часто спрашивают, есть Comment Performance, да, и Glowing Raspberry Rose. Почему один стоит 3500, а второй больше 10? Я только хотела за Comment Performance сказать, потому что это вот одно из творений Холлисворта. У Холлисворта не так много сортов таких вот. Другой раз я смотрю, вот он зарегистрировал, вроде бы сорт как бы много-много шума, а когда начинаешь выращивать, думаешь, да нет, я его не буду, наверное, заводить в свой ассортимент. А вот Comment Performance, это, конечно, шедевр, это звезда, мировая звезда, Comment Performance. И нет, 712-й Glowing Raspberry Rose, это совсем другое дело. У него другой оттенок, у него другая стать, у него есть оранжево-коралловый он, а у Comment Performance у него нет вот этой коралловинки. А сейчас ценятся очень коралловые, их как начали серию, и вот у меня до сих пор, например, сколько сеянцев, у меня ни одного кораллового нету.
Потому что для этого надо изловчиться и подобрать такую пару. Я смотрела, какие у них родители. У меня таких цветов нету, сортов нету таких, чтобы... Ну, с другой стороны, это как Бог даст. Да. Посмотрим. Ну и Glowing Raspberry Rose, конечно, гораздо реже, чем Common Performance, встречается в питомниках, в садах. То есть такой сорт, его, ну, пока он недостаточно... Ну, ему требуется время, чтобы нарасти. Потом еще, дорогие друзья, если кто, у кого есть этот сорт, они знают, что его надо обязательно поддержку, цветки большие, и вот немножко Вот у них... такие. Есть такая привычка, вот как у Common Performance, когда открывается, то немножко так вот, типа колокольчика Да, или да. типа морозника, вот Это так у нас- вот голову опускает. Затем, когда начинает выходить на финишную прямую, он голову поднимает и открывает. И вот такая особенность есть вот сейчас и у моих сеянцев иногда. Я еще в этом году думаю, ожидаю с таким этим, думаю, вот это вы выпрямите или нет. Потому что было два сеянца, которых отличные такие головы, но вот это вот немножко... Но вот и как-то год на год не приходится. Бывает в один год, да, прям много змей вот этих. Много змей, А потом да. раз смотришь, и вроде и все. Да, вот как Common Performance, он сразу не очень смотрится, когда в бутоне стоит бутон стоит ровненько, все хорошо, а потом начинает вот это вот, Змей. вот так вот, фигуру Да, какую-то, ага. как это по-спортивному сказать, начинает такой кульбит, вот так вот, опускается, потом начинает вверх выходить. А потом стоит уже, когда зацветет, стоит вертикально. Чудо. Анна Борисовна, а вот не помните, Лорелей, да, это же братик или сестричка Common Performance, она вот так делает или нет? Ты Или знаешь, Лорелей? не буду- Вроде бы нет, не да? бу- Вот вроде буду- не был замечен. Я знаю, да? что у него отличная фигура, отличные, вот из гибридов у него отличные просто стебли. Но вот делает ли она так, не скажу сейчас. Вроде бы Ты, нет. меня, ты меня в это Ага, да, вогнала. потому что я сама вроде никогда не был. Вот Common Performance, Glowing Raspberry Rose, да. Надо в эти этом бы- году посмотреть. Да, Делает вроде она. Лорелей всегда такой Ну, вертикально, прямо если мы не стоящий. помним, значит, наверное, нет. Значит, нет, потому что у нас много Лорелей, да, представляете, вот это вот несколько придов клонили головы, да, конечно, мы заметили. Лорелей, вот у меня что-то ассоциируется немножко вот с Money Happy. Вот. У них одинаковые крепкие спинки, у них одинаковые лепестки, вот не кругленькие, не это, а вот извилистые, Да. как языки пламени. Что у Лорелей, что у Money Happy. И они такие же яркие, красивые. Только у Лорелей нет вот этих приваренных Да, золотиночек. Лорелей один из самых любимых гибридов у меня. Мне нравится и цвет, и форма, и стать, и срок цветения. Но всё. Лорелей меняет цвет по ходу Да, цветения, да. а Money Happy, Money Happy нет. если яркий, вот это пламя было, так оно пламя остается до конца. Да. Вот это у них разница такая. Потому что вот многие говорят, а какая разница? Я сейчас описывала, занимаюсь зима, сижу описанием сеянцев. И у меня где-то, чтобы не соврать, наверное, штук 50, например, белых, да? Номер. Вот такие, не знаю, брать, не брать. Вот. Их тут столько много, что не знаешь, куда кинуться. А вот этого голову не держит, голову. Но это вначале зацвел, дала. Вот этому тоже, наверное, дам номер. Видишь? Смотри. Песня. Потому что песня Песня, просто. что песня, то песня. Песня. Хорош. Так, идем дальше. Вот еще одна песня. Не знаю, как с ней быть. Наверное, нет. Ну, идем к этому. Ладно. Уже наметились на этот. Странный. Он такой... Ой. Это все у нас тут 20.04, по-моему. Этикетки нигде нету. А вон еще какой-то белый странный. Блин. Ладно, не везет им с номерами. У меня пояс там потерян. Ладно, этот пока дадим без этого, без номера. Да как? Нет, надо подождать. Нет, ну подожди Ну, тогда. потом тяжело будет куда-то его лепить. Ладно, я ему положу пока номер. Вот Пусть- этот Ну, присылаешь? да, вот этот. Сейчас, подожди, сейчас я выключусь. Какой-то номер ты говоришь? 22 294. Хорошо, что я сейчас отключусь. Я их разбила, пыталась описывать, ничего у меня не получается, потому что ты думаешь белые, сейчас я их быстренько опишу, ну что там белые.
Мне пришлось их разбить. Я их разбила на 5 групп. А в 5 группах каждый один напишешь, а потом подбираешь ему похожий, чтобы хоть как-то ускорить это дело, потому что я не успею к лету. Вот. И получается, что они все разные. Каждому описанию надо подправлять, вносить свои нюансы, потому что там где-то вот как-то, там какой-то эти тычиночки видно, там не видно, спрятанные среди этих... Есть мазочки, есть красные мясочки, есть просто красная окантовка, есть на внешних лепестках, есть вот эти красные мазки, на внутренних лепестках есть мазки. Короче, это очень такое дело. Ладно, я пошла опять в сторону. Показывай мне, сделай мне знаки, чтобы я не... Мы почти пробежались по всему списку, осталось у нас 2 красавца. 805 Хелен Матьюс. Ой, что ж ты про него молчала? Я ж, понимаете, у меня так вот, что не все, козыря должны в рукаве оставаться под конец фильма, да, я их потихоньку выставляю. Хотя у нас все козыря, я все смотрю козыря, все. да. 805-й, это, я его чем-то думала, что сначала я его почему-то запутала с 323-м, Coral Magic, вот. Они по цвету похожи, но у 805-го лепестки намного крупнее, да. Лепестки крупнее, цветки крупнее, но... Тут у них это надо выбирать. Почему? Потому что они крупнее, цветок больше, но опять-таки этому цветку нужно немножко защита, забор или что-нибудь, чтобы на него так ветер не дул. Ветер же в это время, когда цветут пионы, беспощадный, и он трепет, и мне другой раз я подойду к Хелену этому, смотрю, думаю, ну, не дуй, чтобы не потрепать, потому что лепестки большие трепет. А у Coral Magic у него лепестки поаккуратнее, покороче, поменьше, чашечка цветок поменьше, но зато его ветер не вредит ему так. А вот они похожи, но у того цветок намного больше. Хелен Матьюс очень яркий. Очень яркий, очень, да. Вот, это... у меня есть фотография, я там молоденькая 23-летняя девушка. Когда ты только пришла, я помню тут фотографию. И у меня такие штаны фуксиевого цвета, прям такие. Меня Юрий Борисович за эти штаны ругал. Он говорит, везде твои штаны. Вот где не сфотографируешь, везде вот это твои штаны коралловые, везде видны. И вот есть фотография, я там с этим рядом, с сортом Хелен Матьюс, стою такая. И вот что я, что штаны. Что Хелен Матьюс, что штаны. Все такого прям очень яркого цвета. Это я когда снимаю, гоняю девочек, говорю, уйдите. И они, я поняла, что не понимали. Этот раз Наташа начала сама там фотографии смотреть, заниматься с фотографиями. Она говорит, я поняла, почему вы нас гоняете. Да потому что... Наши штаны, наши ботинки, наши ботинки, наши свитера, они... Наша тень, вот бывает иногда, Анна Борисовна фотографирует, да, вот иногда прям сама просит, говорит, Оль, притяни чуть-чуть, да, а чаще всего она фотографирует, а ты там ходишь, ля-ля-ля-ля. Ну да, притяни, это когда ближе к обеду. Да. Притяни. Вот а с утра, наоборот, уйди, пожалуйста. Борисовна, и давайте закроем наш сегодняшний диалог с сортом Топека Coral. Артикул 20.006. Что я хочу о нем сразу первое сказать, то, что я могу сказать. То, что он растет со слепых корней. Легко. Вот. Ну, Топека Coral, ну я бы, знаешь, честно говоря, пока у меня от него еще нету такого вот дикого восторга. Цветок новый, я еще не сложила, честно скажу. Я не сложила свое впечатление о нем еще. Цветок новый, а кто его у него родитель? Это гибридизатор. Вот интересно. Чей это сорт? Вот как Charismatic и Topeka Coral. Charismatic у нас пришел. Цвет очень яркий у него, неоновый такой. Но лепестки длинные, большие. Это, с одной стороны, хорошо, большой цветок. Но вот у Charismatic мне не нравится, у него мягкий стебель. Да. Мягкий стебель. И вот этот мягкий стебель, большой цветок начинает, даже не махровый, начинает его уводить в сторону. И он как-то не собирается в букет. Но у нас Charismatic там в одном месте запутан с цитерией. У нас Анна Борисовна растет там в одном месте. Он пришел так. Да, запутан Charismatic с цитерией. И мы, честно говоря, не знаем теперь.
У них листья немножко разные. Немножко Надо разные этой листья. весной прям не забыть, и как только они начнут появляться, вот побежать по листьям, отделить. Ну, это если запутаешь, несколько лет приходится Да. Мы почему ругаем наших работников, чтобы они как можно тщательнее относились к этому делу, это не шутки, потому что приходится распутывать по несколько лет потом. И мы из-за этого некоторые сорта, вот если так получается, мы не выставляем продажи, пока не распутаем. И страдает, как бы сказать. Да, и вот ладно, у нас есть маэстро запутанный с Ну, это нам белым. запутало, это нам Да, и там поставку легко сделали. распутать. Они вот и лист разный, И всё, этот да. белый, а тот красный. А вот это попробуй через матик и циттерию, да, распутать. Да, Очень, нам пришел, этот пришел. Тут нашей вины нету, придется нам распутывать. Анна Борисовна, Топека Коралл Биггер, 75-й год. И у него, он потомок Glowing Raspberry Rose. Ну, Glowing Raspberry Rose, он ей, как бы сказать, может и годится в братья-сестры, но в конкуренты нет. Да. Но мы с Юрием Борисовичем... Но мы еще, я тебе сказать, не буду сильно его тут троллить, как бы сказать. Мы подождем, посмотрим. Мы с что Юрием у нас не так Борисовичем давно. в прошлом году мы прям попали на хорошее цветение. Да? Ну, я ж не всегда на поле Да, успеваю. да. Не всегда, потому что у меня сеянцы, мне надо тут пробежаться. А когда уже на поле ехать, там жара дикая. И вы уже приехали, а мне уже ехать некуда. Да, то есть у нас просто не заходил разговор. Вот сейчас мы сорт 2006 затронули, и можно полюбоваться. Надо в этом году обратить на него внимание, потому что, видишь, я его тут до конца не знаю еще. Ой, Анна Борисовна, еще у нас есть алые, коралловые, сочные сорта. Диана Паркс, красавица. Вот как вы думаете, ее Опять в рукаве держала этот козырь. Диана Паркс, Мани Хэппи. Ред Роуз мы можем еще обсудить. Да, Ред Роуз, вот они имеют такие яркие цветки. Особенно Ред Роуз, помнишь, там тоже ты со своими штанами нарисовалась. Да. Вот. Ну, это просто потрясающая форма у него. Я помню, когда вот здесь они росли еще. И среди других расцвел этот Ред. Я от него отойти не могла. Думаю, ну, потом уже пошла, и, честно говоря, тогда еще не опыляла. Я взяла ему цветки, оторвала. Ну, для чего? Чтобы они меня не смущали. Потому что я не могу дойти до других цветов, иду и спотыкаюсь все время о него, и начинаю его снимать. Потом приняла такое судьбоносное решение, я оторвала эти цветки и уже смогла ходить по полю спокойно, остальные фотографировать. А, Борисовна, и на закусочку 2 слова о Диане Паркс. Этот красный гибрид настоящий, истинно красный цвет, там в особых представлениях не нуждается, да? Он не красный, он алый. Алый, да. Это вот редкость такой цвет среди пиона. Вот 310 и 406 Диана Паркс и Christmas Velvet. Вот они имеют одинаковый цвет, но этот 310 он потихоньку выгорает и немножко становится к концу с такими посеребренными краями. А Диана Паркс на этой особенности не имеет, она вот держит цвет до конца. И спинка у нее хороша, и вообще хороший цветок. Ну, я сказала, Christmas Velvet, он лучше, по-моему, спину держит, чем Диана. Да. Но у Дианы ярче цветки. Да, и у Дианы у нее тяжелее сам цветок. Сам цветок, да, тяжелее. более махровый. Christmas Velvet у него легче лепестки, и цветок легче. Нет, Christmas Velvet набивной, а вот почему так? Наверное, просто такая особенность. Есть Наверное, такие вот толстые да. стебли, но они не прочные. И Диана Паркс немножко так бы, цветок тяжеловатый, расходится. А Christmas Velvet вертикалочка. Я очень люблю Диану Паркс, мне вот нравится ее чистота, ее цвета. Прям не каждый художник, не каждый там вот, когда что-то подкрашиваешь, где-то там работаешь с какими-то программами в компьютере, вот на самом деле тебе нужен красный, так ты не сразу его этот чистый красный цвет себе выберешь в палитре, а природа взяла, выбрала и окрасила красавицу Диану Паркс в этот цвет. Даже если он иногда попадает, кто-то бросит не туда деленку, и она где-то взойдет среди другого сорта, ты ее сразу обнаружишь. Потому что она имеет такой цвет, с которым не спутаешь. Например, один раз у нас я обнаружила ее среди Red Charm. Да? Ну, это сразу, мы ее сразу вычленили. Сразу, да, вот почему-то Red Charm красный, да, вот он такой... есть у него такой оттенок свой,
чуть-чуть. Он такой свекольно-красный. Свекольно-красный, да. И вот, казалось бы, да, вот красная Диана Паркс. Сразу видно, что именно это Диана Паркс. Вот прям... И у Дианы Паркс, по-моему, вот эти атласные лепестки Да, такие вот поблескивают с блеском. Не у всех. Таких сортов не сильно много, чтобы вот это вот блеск был, как у Александра Волкрофта. Вот такой вот маковый такой атласный блеск. Борисовна, я по просьбе наших зрителей... Что ты опять призадумалась? Твоя улыбка меня... По просьбе наших зрителей не могу не закончить этот видеоролик без вашей истории какой-нибудь. Вот прям очень понравилось, вы попросили... Говорит, Оля, попроси Анну Борисовну рассказать что-нибудь еще, особенно из вашего деревенского детства. Вот прям всех заинтересовало, у нас же полстраны в деревне родились и выросли, да, то есть это тема такая близкая многим. Ну, Анна Борисовна, с колеса. Я думаю, что у всех есть такие истории, у всех есть с детства воспоминания, мы не все их помним. Я как-то сидела дома, думала, оказывается, сначала думаю, что я могу рассказать, а потом я порылась у себя там на чердаке, думаю, да, много такого вот, ну, как бы сказать, не знаю, людям интересно или нет, вспомнить-то я могу. Ну вот, к примеру, у нас, я уже говорила, что у нас был большой огород, который, а тогда полива не было, нечего было поливать, тогда ж не было электронасосов, и вообще всего не было. Это надо вспомнить, это как аборигены, знаешь, вот как типа американские индейцы. Ну, уже начало что-то появляться. И у нас во дворе, у нас же все соседи вот, жили женщины с детьми, одинокие. После войны у кого один, у кого два ребенка, у кого три. И в основном вот так, один отец у нас был, наша семья была с отцом, и у нас как бы был прогресс, к которым тянулись все соседи. Я вот рассказала про радио, да, и также у нас появлялся. У нас во дворе стоял колодец. И в этом колодце вода была очень жесткая. Стирать в ней невозможно, мыло скатывалось. И также у всех соседей были колодцы, но в колодцах вода жесткая. Чтобы хорошая была вода, надо копать далеко. А сама понимаешь, копать некому, и глубоко надо чем-то обкладывать. И у нас отец первый, не знаю, каким образом, насос вот этот вот, колонку появилась. И я же уже говорила тоже, повторяю, что у нас заборов не было раньше, не с чего их было делать. Росли просто там какие-то деревца, это был забор. Вот деревце растет, вот это забор. И у нас все соседи ходили к нам за водой. Ну, это сейчас там было бы дико, а тогда это было нормально. Вот все ходят к нам, качают, то все, наливают, там мусорят тоже, потому что, ну как мусорят, просто когда, не мусорят, просто когда воду наливаешь, она все равно проливается, и там получается типа болотце после этого. Ну, ничего с этим не поделаешь. Потом отец, правда, там выложил камешками, и стало хорошо. Папа у вас вообще очень рукастый. Вот я, насколько знаю, Анна Борисовна рассказывает много историй. Папа, несмотря на то, что жили небогато, тяжело, и вот как-то времена такие были. Он все умел делать. Он все умел делать. Он там что только не делал. И рыбацкие сетки плел там, и я что-то у него... Потом сам сделал такую тачку, тогда ж тачек из мотоциклетных колес сделал тачку. Мотоциклетные колеса там что-то сделал, и тачка у нас была тоже. Все соседи просили у нас эту тачку, потому что она у нас одна была. Я вспомнила про этого. У нас были птица же была, немножко кур, немножко и потом мама завела, решила, кто-то ей дал индюшиные яйца, и решили завести индюков. И у нас из этих индюков, с этих индюшиных яиц, там, ну, штук, наверное, 10 все-таки дожило, вылупились и доросли до взрослого состояния. И среди них был индюк. И он у нас вырос, у нас был один, мама почему-то его не резала, у нас такой был корифей, ходил хозяин по двору, и в конце концов он возомнил себя настоящим хозяином.
Он что хотел, то и делал. И у нас соседи ходили же за водой, и он не взлюбил одну девочку, там, Галю, которая ходила к нам за водой, и не давал ей набирать воды. Как только она придет, он за ней гонится, а он такой килограмм 25 тушек гонится, и та девчонка там, ей килограмм 40 она. И он сбивает ее с ног и долбит. А вода-то нужна, мама на работу у нее пойдет, ей эта вода нужна, где брать. И она всегда только звала нас. А потом родители сообразили, почему-то так делается, что все хорошо, а ей... Ага, почему она... именно девушка это, да? Да, у него была такая вот платье, как у Юрия Борисовича сейчас это, майка. Красная. Красная, да. Как Диана Паркс. И отец ей сказал, слушай, ты поменяй платье. А платье тогда же было, одно платье у девчонки, где взять еще платье? И она вынуждена была на какую-то бабушкину накидку заматываться, заходить во двор, накачивать воды, быстро хватать это ведро и ретироваться. Да, потому что он не пускал. А потом у нас еще... А Борисовна, стал пускать? Ну, пускал, но все-таки он его вычислял. Вычислял? Вычислял. Вот. Она под этим, он все равно ходил вокруг нее, курлю. Он, знаете, как ходил, он говорит, вот надо докопаться, а до чего не пойму, да? Платье скрыто, вот надо, а до чего не знаю. Докопаться не могу. А потом уже его зарезали за одну Шкоду. Вот. Шкода была такая очень сильная. Мы копали, уже осенью копаешь, мы раньше копали картошку уже в сентябре, потому что копать ее летом и хранить где-то это было нереально. Мы копали ее в сентябре, уже со школы приходишь, мы начинаем копать, родители копают, мы выбираем, все от мала до велика выбирали эту картошку, маленькие выбирали, те большие, кто, ну там, кто какого, кто что мог делать, все то и делали. А сестра была поменьше, она ходила только так там, то принеси воды, то еще там что-то сбегай. И она тут крутилась, мама говорит, иди сходи за водой, принеси нам воды. И огород такой длинный, далеко от дома, и она пошла, а там стояла такая большая скирда сена. Она за этой скирдой скрылась, ее не видно, и нет. А мама говорит, что-то сбегай посмотреть, что-то она долго. Я говорю, там, может, села покушать. Она, не, как чуяла, говорит, иди посмотри. Я побежала по ее следам, забегаю за эту скирду, лежит наша сестра, он сверху и долбит ее, хозяин. Что-то ему не понравилось. И долбасит его так хорошенечко. Это была последняя шалость индюка. Она даже не кричала. Ошибка, да, роковая. А вот дети странные, почему-то она не кричала. Она вот закрыла голову руками, лежит как жертва, и он ее туда долбасит. Может, боялась внимания привлекать? Нет, просто дети странные. Вот я заметила, например, маленькие цыплята, да, вот если какая-то опасность, что они делают? Нет. Они моментально заскакивают в кусты, ложатся на животик и распластаются. Мы один раз даже были с мужем, были на севере, жили, и пошли в лес, и там увидели куропатку. У него были, а куропатка была мама и папа с ними почему-то. И куропатчат от этих было штук 10. И вот папа притворился, что он раненый, и муж побежал за ним догонять его тоже по глупости. А эта куропатка, я возле нее стояла, я раз, и я куропатку вижу, цыпляток нету. А где цыплятки? Я боюсь ногу поставить, я смотрю вниз, я не вижу цыплят. Я пытаюсь поставить ногу, думаю, что я могу их задавить. Хотела на них полюбоваться, их нету. Потом она подает звук, они вскакивают, бегут, опять падают на землю, и опять их нету. Это была магия, magic. Анна Борисовна, спасибо большое вам за историю, спасибо большое за мнение профессиональное по алым, ярким, сочным сортам в нашем питомнике. И предлагаю на этом сегодня закругляться, но обязательно встретиться в новом видеоролике. Мы с Анной Борисовной пойдем сейчас блины кушать. У нас масленица к концу подошла, а мы еще вместе блины не Мы не ели, пойдем, да? мы сейчас прямо здесь с Да, Юрием Борисовичем да, у нас чаек, блинчики сейчас. Я уже давно на них смотрю. А чье производство блины? Олины, красивые. Дорогие друзья, до встречи на нашем YouTube-канале. У нас много интересного, много яркого, сочного, а впереди цветение, друзья. Поэтому, если не подписаны, срочно исправляйте. Всем пока. Всем пока. Так, сейчас.
немножко остыло. heart's on the road. Оля. You can't be happy until you bring it home. Home to the green fields and me once again.